S Point pou li chill akyo. В республике Казахстан собрали рекордный урожай в этом году. И, судя по всему, Казахстан станет основной поставщиком зерна в республике Содружества. Но вот в самой республике продажи зверя отсутствуют. не все благополучно. Ух сих пор не ясно, что Хватит ли этого золота, чтобы закрыть прошлые затраты, прокомментировать будущие, которые уже у которые почти нет? Ну, дурочка-то ваша. Для них торговец-вентилятор, христианин-призадум. Кого это нужно? Государство купило у него хлеб по цене, назначенной кабинетом министров. В среднем 9 тысяч рублей за дом. Не торопятся раздавать хлеб фермерские хозяйства. Для них торговля государством просто разорение. Вот так нормально. Сейчас сошлёшь. Тоже закупочные цены для продавцов, но реальных реально показало тому Продает оно зерно, к примеру, в России.

Где-то Это мухарь. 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 Это Это i don't know if